Вы засыпаете, и дыхание останавливается. Это может быть апноэ сна. Если вы или ваши близкие храпите так, что стены дрожат, это может быть апноэ. Если на утро вы просыпаетесь разбитым и усталым и ходите целый день вялым, это может быть апноэ. Если ночью вы просыпаетесь от остановки дыхания и чувства нехватки воздуха, это 100% апноэ. Основными причинами развития апноэ являются лишний вес и расслабление мышц гортани, искривление носовой перегородки и аденоиды, употребление алкоголя и курения перед сном. Да-да. Расстройство нервной системы, например, хронический стресс. Если симптомы апноэ беспокоят вас каждую ночь или 3-4 раза в неделю, идем к врачу. Лор проверит ваш нос и горло. Сомнолог исследует качество сна. Кардиолог исключит проблемы с сердцем. Как же можно избежать развития апноэ? Контролируем свой вес, спим на боку, исключаем употребление алкоголя перед сном, лечим лор-патологию.